Давай потом, может, смахалку. Вы начинаете пока люди приезжают. Давайте пойте. Игорь Александрович едет. Да. Гитары надо. Ты, брат, можешь положить? Мне кажется. Да ладно. Давай, брат. Я переставил, да, все готово. Мы можем пока Гитара начать, не нужна здесь. Да, вы начинайте. Давай. Итак, мелодия журавли. Все помнят? Помнят все, да? Вот на мелодии журавли сейчас все вместе улавливайте текст и подпевайте. Это припев. И припев постоянно будем все вместе петь. Итак. Покайтесь, люди, пока не поздно, пока есть время, покайтесь все. Фундамент начинающейся жизни, Отец тогда основу заложил. Быть сострадательным на чьей-то жизни, не красть, бояться кар и малой лжи, не сотвори кому-то зла ущерба, не принеси убытка и врагу, его дела. Тот девиз начертан, завет Отца священный берегу. Покайтесь, люди, пока не поздно, пока есть время, покайтесь все. Я пораженный замер, глядя ввысь. Не, сейчас минуточку, неправильно. Ушел Отец и звездной, глядя ночью. Я пораженный замер, глядя ввысь. Где ты, Отец, и как тебе помочь мне? И голос сердца подсказал: молись. Он там идет к груди, прижавший руки, не злой, обидчивый, а жалкий и простой. И столько вижу безысходной муки, и скорбный взгляд, сказавший мне: не стой. Покайтесь, люди, пока не поздно, пока есть время, покайтесь все. Господь, прости Отцу все согрешения. Он так несчастен в этой жизни был. В предсмертный час, сколь искреннее решение. Прости, как ты разбойника прости. Покайтесь, люди, пока не поздно, пока есть время, покайтесь все. Еще раз. Покайтесь, люди, пока не поздно, пока есть время, покайтесь все. Слава Богу.